Приветствую подписчики моего канала. Сегодня по многочисленным просьбам долгожданное видео сравнение PattyBox 310 с PattyBox 100. Это две колонки, самые топовые производители JBL. Это два хита, несомненно. Но разница в цене. То есть, грубо говоря, сотка стоит 20 тысяч рублей, 310 стоит 30 тысяч рублей. Сегодня мы их сравним по звуку. Стоит ли переплачивать за 310 модель? Что ожидать от сотки? Что ожидать от 310 модели? Сейчас это все сравним. Сегодня ее доставили ДПД. Я ее не открывал. Сейчас мы ее еще вскроем. Посмотрим, изменилась ли комплектация по сравнению с 2019 годом. На дворе, кстати, 2021 год уже. И включим их и послушаем. Музыку будем воспроизводить трап. Так, чтобы бас качал, высокие частоты качали. Короче, разорвем эти две колоночки вообще в клочья. Ну, я скажу свое личное мнение. У меня этих колонок JBL было вот так вот практически все модели. Поэтому есть с чем сравнить. Присаживайтесь поудобней. Погнали. Для начала откроем сотку. Посмотрим, что внутри. PattyBox 100 я извлек из коробки. По комплектации. В коробочке у нас есть инструкция и кабель для зарядки. В этом плане ничего не изменилось. Вот эта малышка. Вот эта соточка. У меня такая колонка была 2 года назад. Блин, она настолько маленькая по сравнению с 310. Ну, раза в 2 точно она меньше. Но она такая же красивая, такая же аккуратненькая, миниатюрненькая. Блин, заглядение. Естественно, здесь минимализм. То есть у нас кнопка включения, подсветки, бас-буст, увеличение громкости, индикация заряда батареи. Все, ничего лишнего. На задней части у нас все осталось на прежнем уровне. У нас есть подключение микрофона и гитары, также AUX и USB флешка. Фаза инвертор в нижней части. И в нижней части у нас также идет кабель, ну точнее разъем для зарядки. Две ручки, вес у нее вообще маленький, 10 килограмм, ну короче ее в руках переносить очень удобно. И в нижней части у нас получается под стойку есть место специально. Блин, внешняя часть такая же. То есть у нас фирменная RGB подсветка идет, 3 режима и стробоскопы в верхней и в нижней части за решеткой. Вот она разница. Колонка JBL PattyBox 310 высотой 70, а JBL PattyBox 155. В ширину 30, 310, соточка 25. Вот и все отличие. Давайте сейчас попробуем их включить и посмотрим, чем они отличаются вообще по звуку. И какую колонку стоит купить. Ну, когда у меня была PattyBox 100, я никогда не жаловался на звук. Там и басов, и верхних частот мне хватало. Это было пару лет назад. Я сейчас даже не знаю, включим сотку, и, блин, если она меня разочарует. Но я вам посоветую 310. Давайте, короче, меньше слов, больше дела. Включаем поочередно колонки, одинаковые треки. Ну, слушаем, делаем выводы. Ну, естественно, давайте начнем с 100-й модели. Первое включение. Неплохой звук и неплохой бас, если честно. Она сразу же ищет Bluetooth, но Bluetooth нам не нужен. Мы ставим флешку с музыкой. Колонка пришла сразу же заряженная на 2 деления. Колоночка холодная. Первый трек погнали сразу же. Слушаем. Громкость сделаем сначала 50%. Бас-буст не активирован. Я иду чуть-чуть подальше, буду слушать вместе с вами. Мне интересно вот это вот ощущение, впечатление. Если разница с вами.
впечатление, звучит достаточно качественно, то есть верхние частоты присутствуют сразу же, и низов достаточно, ну то есть пока что звук сбалансированный. Сейчас бас-буст первый режим включаем и громкость добавляем процентов на 70. Делаем паузу, включаем колонку JBL Partybox 310. И сейчас на ней включим тот же самый трек. Погнали. Сразу же включиваем 50% громкости. И сравним звук. Я надеюсь, вам очень хорошо слышно звук. Вот это звук, блин, не знаю, такое ощущение, как будто бы он какой-то громче, потянутее, что ли, как более объемный какой-то звук. Вот надо продолжить, это без бас-буста, да, без бас-буста. Едем дальше, послушаем, добавим немножко громкости и бас-буста, да. На первом режиме бас-буста начинают уже все дребезжать, все зеркала, стекла, все начинают дребезжать. Блин, ну чувствуется, конечно, разница, блин, в мощности. Но давайте следующий трек на сотке проверим, навалим побольше звука и сделаем вывод. Погнали. Такое впечатление по сотке, когда подходит громкость к максимальной, такое ощущение, как будто она начинает надрываться. Или такой какой-то бас пердежный становится. Или как будто высокие частоты, вот тарелки, как будто они уже так вот, как будто подхрипывают. Нет, естественно, звук чистый, но такое ощущение, как будто надрывается колонка, то есть через силу играет. Блин, ну это бас-буст, это средний режим, естественно, практически все его используют. Ну, не знаю, давайте 310-ю с этим же треком включим и послушаем. Бас-буст на первом режиме. Также 75% громкости, 80% сделаем. Орет жестко. Вот это вот для квартиры идеально.
Вот это 310, это взрыв мозга. Короче, когда я в квартире наваливаюсь, начинает все дребезжать, я понял, это трек такой, то есть там слишком много высоких частот, и такое ощущение, как будто так ну, дребезг такой, как будто бы в колонках, но это действительно просто, ну, песня траповая такая. Ну, естественно, 310 звучит объемнее, глубже и, естественно, громче, как ни крути. То есть соточка в плане даже громкости проигрывает и объема, и баса. Последний трек остался для проверки. Включаем на 310 и наваливаем ее вообще на 100%. Разрываем нахрен. Как же многое зависит от трека, от качества. Треки все качественные. Хватает, вот на полной громкости сейчас хватает запаса. То есть слушать можно, от питания еще будет чуть громче, но в основном все будут слушать эту колонку без подключения к сети, поэтому я не буду подключать, понятно, что она будет играть громче, но на природе, естественно, этого не сделать. Поэтому, да, громко, но на максимальной громкости. Сейчас включим этот же трек на 310 и включим максимальную громкость, но там у меня точно уши повянут, это я точно знаю. Бас бустит на первом режиме, 100% громкости. Попробуем послушать, это будет невыносимо для ушей. Все, короче, с меня хватит этих тестов нахрен. Все понятно, блин. И так было на буквах, на рекламных вот этих, блин, постах, на цифрах все было ясно, что 310 действительно громче. Блин, да она вообще орет, короче. Она как больная по сравнению с соткой. Сотка хороша, но 310 это то, что, блин, вам нужно. Это колонка с запасом мощности. То есть, когда вы на какой-то природе, на тусовке, вам нужно, короче, не просто громкую колонку, а очень громкую колонку с запасом именно мощности, чтобы она прям прокачивала. Вот 310 она прокачает прям вообще хорошо. Сотка хороша для домашнего использования с подключением к сети. Ну или, короче, для природы, для как бы не тусовщиков, не для молодежи. Короче, сотки достаточно будет включить какую-то позитивную музычку, взять с собой колоночку. Она миниатюрная, она легкая, ее, то есть в руке можно спокойно перенести. Пожалуйста, там USB подключается. Это сотка, это для тех, кто как бы не требовательный. Если вы требовательный, вы хотите еще, короче, кричать громко в микрофон, хотите, чтобы вас слышно было за 100 метров,
то, конечно, это 310. Также у нее есть фирменное приложение. Ну, блин, она орет, конечно, жестко. Я на одно ухо чуть не оглох. Ну, я надеюсь, короче, тест был полноценный, вам все ясно и понятно. Если есть что-то дополнить, пишите в комментариях. Может быть, вы не согласны, может быть, ну, я как-то неправильно это все протестировал дело. Все, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал Константина Пермского. Возможно, дальше будет интересно, так что оставайтесь на моем канале. Постараюсь сделать качественный контент, немножко там вас баловать иногда. Вот. Все, до скорых встреч. Пишите в комментарии, может быть, еще сделать какое-то сравнение. Всем пока.